Итак, наша ванная комната в таком состоянии находится. Снята штукатурка. Новая электромонтажная разводка. Александр, зачем вы делаете проем? Зачем? Да. Залаживай проем, Для чего? чтобы плитку покрасить. Чтобы совместить туалет с ванной вместе. Правильно. Вот. Сейчас у нас здесь просто хаос. Ведра, кирпичи, миксеры. Вот такие наши стенки в пол кирпича. Ни розетку не поштробить, ничего. Сразу насквозь все это вылетает. Достаточно. Старайтесь лучше, Александр. Виктория Бог, короче. Как себе делаете? Я каменщик от Бога. Потом вы увидите, как эта ванна получилась уже в своей красоте. С вентилятором, а не с таким проемом. С новой канализацией, водопроводными трубами, с новой сантехникой.